Так було, Кажеться, я прийшла в місце, там, де дуже хороший служитель. Обично, я себе ніхто так не вела. І, і, і Я старалась так мовчати, все. а це я навіть сама не розуміла. От, кожен, хто заходить, мені хотілося щось сказати, щось. я вийшла, мені було стидно за себе. Я думаю, що це тільки що було? Я їду моєю дочкою і кажу: я не пойму, що зі мною було. Це була не я. А от в другій ситуації було таке, що таке напряження цілий день. І вже я просто упала і говорю, Боже, якщо ти мені не поможеш, я вже до вечора просто не видержу. І от коли це кажеться пару слов, і там така побіда прийшла, що я просто удивлялася. Я думаю, я б якби, я так як я, я б це не пройшла. Того, слава Богу, що у нас є Бог і ми є друг друга. І И Он такой добрый до нас, и так долго нас терпит и помогает нам. Я говорю, что все, что самое хорошее, это Бог, а что плохое, это мы. Что Бог помогал нам от этого удаляться. Жизнь. Наверное, устроена так жизнь, где в ней переплетается незримо дни испытаний Трудностей земных, и милость Бога, Ею мы хранимы. Когда уставшим на исходе дня Ты день прожитый сердце вспоминаешь, Средь трудностей, что встретили тебя, Ты чудеса Господни замечаешь, Его рука видна всегда везде. И благодарность сердце наполняет, что с нами в радости Он и в беде, и никогда Он нас не оставляет. Нам все страдания стойкость придают, а опытность вселяет в нас надежду. Ведь испытания в жизни все пройдут, и после шторма ты не будешь прежним. В надежде этой Бог дает покой. И миром наше сердце наполняет, Чтобы не сломались, крепли мы с тобой. Он испытания в жизни допускает. Весь сильным ты не станешь просто вдруг, В нас сила возрастает среди шторма, Когда гремит, сверкает все вокруг, И пенятся бушующие волны. Аминь.